Всем привет! Приветствую вас на канале Татьянин дом. Я сегодня уехала за покупками в город. Купала дочке обувь. Ну и так в фикс прайс там зашла, чтобы по мелочам купить то, что планировала. Купила так только то, что необходимо. Не смогла опять найти удобрение биогумус сухой. Не знаю, где его купить. В Иркутске идет снег. Сейчас я нахожусь на улице Урицкого. Вот, улица Урицкого, города Иркутска. На улице идет снег. Вот, маску опустила. Достаточно тепло, не холодно на улице. Вот, пятница, народу много везде. В фикс прайсе вообще на одной кассе 100 человек стоял. Просто много вообще. Люди идут покупать. Но то, что вот девочки показывают, там Пасхи есть, у нас нету Пасхи, ничего. Ну, цветы вот эти искусственные продаются, а вот я хотела формы купить для куличей, их нету. Еще не продают, сказали, еще рано. Поэтому потом еще на следующей неделе поеду, в среду, они сказали, в среду, в пятницу у них привоз, может быть, будут. Потому что, ну, вообще, еще даже, какое сегодня, 11 марта, скорее всего, просто еще нет. Вот такой снег, метель, конечно, идет. Вот. Но в помещении, конечно, жарковато. В помещении вот вообще вся мокрая. На улице хорошо, на улице метели, ветерочек немножечко, поэтому нормально, не холодно. Вот, но уже вот на улице везде лужи стоят эти. Все вот. Здесь плиточка выложена и видно лужи. Тут вот так. Заметила, что вот лужи. Заметила, что возле Фортуны многие магазины позакрывались, кстати. Вот я туда пойду. Тут торговый центр. Это я зад показываю. Это Карла Маркса улица. Вот я пойду туда, на торговый комплекс, поеду на остановку и поеду домой. Вот. А это сзади меня улица Карла Маркса. Дома красивые, надо будет летом экскурсию сделать. Такие дела. Сегодня сейчас приеду, планирую распикировать перцы. Маленько отдохну, потому что я, конечно, устала маленечко. Распикирую перцы. Купила под них горшочки. Потому что у меня в основном для томатов. Ну, есть такие, но я купила для перцев и для баклажанов. И буду... И буду сеять эти томаты. Еще пока не знаю, какие, но надо будет определиться, потому что у меня их очень много. Еще с прошлого года остались томаты. И я купила новые. Ну и обзор, наверное, сделаю сначала, какие буду сеять томаты. Потом уже покажу, ну, как я посеяла. Такие дела, девочки. Подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Пишите комментарии. Вам не трудно, нам приятно. Мне приятно. Я обязательно всем отвечаю, когда могу, когда есть время. Вот. И что еще? Еще ставьте лайки. Пальчики вверх, дизлайки, что нравится. Все, пока устала, все, девочки, пока-пока. Всем хорошего дня, хороших выходных. Ну вот еще потом сниму, что буду думать, чем буду заниматься. Вот такой денечек. Пятница.